близится зима. Как я люблю тебя и как я жду тебя. Об этом знаешь ты сама. Звенят бубенчики, дороги ленточки. Нам селит русская зима. Посмотрите, какие замечательные пейзажи нам открыла волшебница зима. Как ее любили русские художники. Суриков, Иванов, Левитан, Шишкин. Как замечательно на их картинах отображена зима. В каких волшебных ракурсах. И сегодня мы можем созерцать этот замечательный подарок, который нам дарит волшебница зима. Здесь лапы еле дрожат на ветру, здесь птицы щебечут тревожно. Живешь в заколдованном, диком лесу, откуда уйти невозможно.